Значит, господа, театральный сезон проекта ТВ-поэзии Театра поэтов «Послушайте», второе отделение, 27 марта 2012 года. Спектакль «Наблюдатель». Поехали! Тебя лишь музыкой способен, лишь красками забытыми давно, и звон колокола грустному подобно, чем в прелестке свежий, ранен, но не описать ресниц твоих любимых, как и саму любовь к тебе ничем, твой взгляд поймать бы еле уловимый, и закрыть глаза губами перед тем обнять. Слушать сердце тишиной не ждать, жить с тобой, погибать пред образом твоим, своей судьбой твою любовь никак не омрачать. Забыть тебя удастся мне не скоро, встречи наши слишком коротки, из них ловил любовью, мыслью, словом и запах твой, любвения твои. Встаньте на секунду у порога, давай еще с тобой помолчим. Я знаю, помню, времени немного, как вспышка в тлении свечи. Я лечу за разноцветными листьями и кидаю на небо укор. У меня это так, рядом быть с тобой, разыграл в самом сердце костер. Я, сливаясь с горящими кронами, пролетаю над серостью дней, и спешит за мной ветер со стонами потрепать покрывало полей. Я лечу, отделившись от прошлого, видя только спокойную даль, мимо грани всего невозможного, под дождем растворяя печаль, облакам улыбаясь и радуясь, слышу свист улетающих птах. Просто знаю, с тобою на улице песня скрыта в осенних страхах. И вот, казалось бы, тот день вернулся, тот мартовский чудесный день, когда весь город от весны проснулся, шептались ручейки, была капель, и таял снег, и вся земля в заплатках, и тот же город, шум, трамвайные листы, проспект, все та же боль в лопатках, и тоже наступление весны. И я опять готовлюсь к этой встрече, и безразлично время, дни, года, мой монолог уже намечен. Вопрос к тебе, услышишь ли меня? И вот, казалось бы, что вновь ты плачешь. Постой, не надо, слезы вытряпи. Не морщи губы, любишь — это значит, что мы вдвоем под ситцем у любви. Теперь-то понял я, что значил этот день, что наша страсть вела тогда к разрыву, и эта чертова весенняя капель вновь просыпалась, было так тоскливо. И вот опять все повторяется по кругу, и мы с тобой два тополя под током, один лишь взгляд, и сразу же друг другу бросаемся в объятья ненароком. Я же думала, это снег. Только на зиму и не больше. Никаких навсегда, навек и мурашек по нежной коже. Я же думала, это бред. Как бывает у всех 15, просто выждать его привет и в другого потом влюбляться. Я же думала, это мне ерунда, пустяки, раз плюнуть и забыть. Но на самом дне сердце вечно пылает юность. Я же думала, что она существует и с ним лишь будет. Как была я тогда юна, как же я ошибалась. В самых близких и желанных землях остался последний и первый он. Теперь попытки и вечный сон, в котором ты с теми, и вокруг тебя кокон изнутри светится. Снаружи он серый, с пустошью жженной, сквозь них по ним, с безумным стоном.
нам идет человек тебе, к смуглому месяцу. И весь этот путь его должен быть вечным. Он сам обещал, что не сдастся, все сможет. Любые дьявола цепи и божьи порвет и придет и потребует встречи. Далеко это время, далеко. Мне мерещится изредка лишь. Ох, на дыма карниз поволока. Через стуки дождя парят крышу. И минутное, может быть, даже чересчур. Но мое заблуждение, что однажды кораблик бумажный доберется до порта, где прежде чайки криком будили забвенья, и море своей панорамой заставляло бы, как привидение, оробелое охватывать тайной. Далеко это время, далеко. Все мерцание, все только мираж. И сады огорожены тесом, и дыхание осени блажь. В моем бокале дымится лето, пылает солнце, смеешься ты, зовешь с собой летать по свету, но я ветер, а ты только часть земли. В моей тарелке вчерашний запах, осенний запах сырых аллей, ноябрь, как волк на тяжелых лапах, бежит вдоль юных ушедших дней. На белой скатерти не пылинки, зимой наполнены до краев, пылятся в тумбочке фотоснимки те, что важнее моих стихов. Весна наколота мне на сердце огромным шрамом, не забудь. Но в прошлом нам уже не согреться, придется новое. Земля круглая, но не скользкая, тошно. Первое время вздохи глубоки, как не понятые, но броская. Звуки, ритмы ползут по стенам. Пыль бетонная съела воздух. Вновь бы к твоим коленям целовать, да кусать. Просто где ты? Где ты? Молчу. Извини, я опять залежу. Ветер, дети, обиды груды, вихри рвут паруса, ты слышишь? Мне бы кофе, вот и чтоб сердце чаще, чтобы к черту откинуть скуку. Только черт уже на дне чаши дожидается, манит, сука. Холодает, кует, смеется, обдувая лицо до песка. Только чаще никак не бьется, только жрет изнутри доска! Это день, это жизнь, это ночь умирает, как лишившийся почвы Антей великан. Я, оставшись стоять у самого края, обращаю внимание на то, как молчит океан. Мне безмолвие его не простить ни за что, не простить поцелуев его жарким ливнем. Видно, это мое, Богом данное мне ремесло, наблюдать очертания жизни, неровности линий, а другим, если стать, то разве что ланью, стать мишенью для каледонской охоты или скалой, что ни звука не выдаст, коль знает, в чем загадка твоей неуемной породы. Наблюдатель! Спектакль! Кащенко! Антон Ванюков! Антон Ванюков! Евгения Дмитриева! Евгения Дмитриева! Я, Гриша, Николай Солодников!
Михаил Солонников! Да, Михаил Попов, Гекс! Михаил Попов, Гекс! А кто режиссер? Вот этот и вот этот, два парня. Два парня режиссера! Спасибо! Наблюдаю!